Я надеюсь, там нет порно. Эта вечеринка не закончится никогда, блять. У него просто фотография, и там снизу надпись. Хули у меня сторис не... блять. Я умру, блять! Они же бухают, как они... Как он водит постоянно бухой? Опачки, а моя мама на все двери закроется. Смотри. Давай, Лен. Нет, там постоянно. Еще одна дверь, блядь. Бля. Блин, давай. Опять потерялась в ключах. Между первой и второй. И тут встречает нас собака-урод. Собака-урод и хач. Мага. Закрой свой ебало. На солнце было. Мага, моя зайка. И хач. Мага. Закрой свой ебало, пока это на солнце было. Мага, моя зайка. Суки все пиздят, эти суки все пиздят. Эти суки все пиздят, эти суки все пиздят. Эти суки. Оставили собачек на двое суток. Пошли девочки потусоваться. Друзья, маленький лайфхак. Если вы выглядите как у йога, внимание. Вот это. Это. О, все, вы королева. Немножечко пуш-апа на волосах, и мир заиграет новыми красками. Че такая толстая рука? Как бы в глаза. Саня, моляю, никто не понимает, что за принт. Я жду так, знаешь, типа... Touch me! Саня, знаешь, что это тема? Kiss me, touch me. Помнишь это? Да-да-да, kiss me, touch me. Боже. Бля, это трап, это девушка, это Житковский. У нас неистовый романтик, звук дождя. Блять, ньюфаги пришли, не знаю, кто вот такой Житковский. Я только что пришла. Это все. Блять! Будуар императрицы повидал. Это собака. Реально собака урод. Генетический урод. Куда же ты? Дикая дог! Дикая дог! Бля, она реально дикая, посмотрите на нее. Будуар императрицы повидал немало на своем веку. Завтра вновь ее величество величием наполнит тронный зал. Я предлагаю, короче, дикую собачку поменять на дикую дог. Блядь. Мы спать, друзья. Почему маска не одевается? Вот. Ну что ты, хочешь спать со мной? Обещаешь, что не будешь приставать? Обещаешь? Я-то не из этих, ты понимаешь, да? Не из быстро дающих, блядь. Собака-урод. Доброе утро. Собака-урод. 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 Вы обожаете вот это? Это вот, знаете, легкий нюд. Ну вы поняли. Неплохие лягушки. Ничего не хочу сказать, но зрачки крайне здоровые. Мне кажется, это из-за повышенного давления. Чевап, чичи, блядь. А, мне нужны такие номера с надписью RED. Я его подписала сейчас сбоку, дикая, бля, сейчас попочку ему дам. Короче, хочу такие номера, Red, дикая Red, это же я. Бля. А, мне нужны такие номера с надписью Red. Блядь. Ох, сука. Блядь, я не могу. О, ебать, это что, окрошка? Хочу окрошку. Я дик.
дико извиняюсь. А где окрошки можно навернуть? В чем мем про Red? Дикая Red? О, я могу посмотреть, показать вам сейчас, точнее. Но у меня на телефоне сохранены про дикую Red все инстасторис. Плохая авария. Раз, два, блядь. Вот это просто стиль турбо. Игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. Теперь я чебурашка, и каждая... You made me feel like I am fun again. Что я сейчас буду делать в пробке? Да-да, все так. Немножечко подкрасим. Ой, немножечко подкрасимся. А что меня останавливает, простите? Останавливает ли что, что на меня будут смотреть, как на ебанько? Ну, сами знаете, мне срать. Так что вперед. Боже мой. А тут началась грустная песня. У меня пошли слезы, и я думаю, да ну все нахуй пошло. Ой. Была бы возможность, я вообще из машины вышел и пошел пешком. Ну, собачки, ничего вообще. Да, ну такой возможности нет. Обожаю, что я люблю немножко припизнуть. То есть я, представляете, если бы у меня была возможность, выхожу из машины. Я сейчас буду плакать. Машины иду пешком. Конечно же. Кому я здесь пишу вообще? Меня все давно знается. Это стою и думаю, мне вот что-то нужно. И понимаете, вот там гидрофобизатор. Блять, точно. Как можно было забыть купить гидрофобизатор? Сука. А, мне нужны... Неплохие лягушки. Ничего не хочу сказать, но зрачки крайне нездоровые. Мне кажется, это из-за повышенного давления. Чевапчичи, блядь. Чевапчичи. Я не знаю, чевапчичи. Блядь, Житковский такой, сука, смешной. Как ему это удается? У меня, кстати, зрачки сейчас тоже огромные. Эта хуйня же у меня есть. Это из-за давления. Чевапчичи. Что такое чевапчичи? Сосиски? Чевапчичи. Чевапчичи. Блюдо народов Балканского полуострова. Представляет собой жареные колбаски из перемолотого мяса говядины. А при чем тут чевапчичи?